Александр Сергеевич Пушкин. Зимнее утро. Мороз и солнце. День чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавец, проснись. Открой сомкнутые негозоры. На встрече северные авроры. Звездой севера и весь. Вечер. Ты помнишь, юга злилась. На мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сочуче мрачное блестело, и ты печально сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, вестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ей сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озелена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, ну знаешь, не велеть ли в санки кобылку бурую запрячь. Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся к бегу нетерпеливого коня. И навестим поля пустые, и сани давно соль густые, и берег милый для меня.